По динамике должно быть намного лучше. Там получается и угол откорректирован. И он немного по-другому. Ну, соответственно, перепрошито под Евро 2. Отключена второй лямбда-зонд отключен, датчик кислорода. Тобто, що вже все він Да, работает. полностью программно отшит. Ага. Якщо я його і зниму, то Ну, честно говоря, Или лучше думаю, так пусть остается, хай да. так підключений стоїть. Но по динамике должна быть намного резвее. Где-то процентов, не знаю, процентов на 10. Поинтереснее снизу идет. Воно трохи легше її вибирає. Вначалі вона трохи давилась. Потому что когда машина работает в аварийном режиме, она по-другому себя ведет. Там получается как бы придавлено под нормы. Евро 3, Евро 4. Сейчас вторая лямбда отключена, то есть оно повеселее. Аварийный режим ушел, она повеселее будет ехать работать. Чек не появляется, нет? Та ні. Тут ми направо. Да, тут направо. Право по прямой. Там через 2 светофора повернем еще направо. Это же у вас газ-бензин, да, Да, получается? да, да. А бензин какой? 5-й льете? П'ятий. Ну, П'ятий Я- на Волгі я поставив. так думаю, что в эту машину второй вообще же нежелательно лить. Ну я п'ятий мустанг постійно, вот этот, я його заливаю туди. Ну, я на ньому практично не їжджу. Просто после прошивки желательно, чтобы ездить не ниже 5-го. На вот этом светофоре направо. І утром вона, виходить, на прогріві, як, то буває, що підгазовує сама. Прогрівається вроді нормально, потім закидає. Обороты плавают? Да, или да, как? да, от це підкидає. От іменно на прогріві, коли прогріється. Ну, я так думаю, что с аварийным режимом, со снятием аварийного режима это все уйдет. Тоже блок, получается, работает как бы программа в аварийке. Да и расход, я так понимаю, повысился, да, или нет? Ну, в принципі, 10-11 літрів отак розход. Щоб там сильно.
Это по городу или по трассе? По городу, по городу. По городу это для 1.6 мотора это нормально. Ну, це нормально, що я не сказав, що там вона 15 хавала. Ні, ну так повеселіє, якось і легше набирати. Ну, мені оце перша, друга, третя, мені саме основне, щоб трохи вона їхала. Поедет. Тут еще же идет адаптация, где-то 100 километров, адаптация к новой программе. Ага. Тут же электронный дроссель, Ну да. поэтому как бы полностью машина раскроется где-то через 100-120 километров. Мгм. Потому что датчики все старые, а программа новая. Ну, калибровки новые. За счет этого. Короче, после полной адаптации она будет еще порезвее. Так, и вот там где-то за фурой этой направо.